Є добра динамівська традиція напередодні нового року і Різдва Христового дарувати дітям чорнобильцям свято. під опікою ФК «Динамо Київ перебувають столичні громадські організації дітей-інвалідів, квіти полину та родина. Без виключень рік у рік різні привітання, різні подарунки, але суть одна і та ж соціальна відповідальність Динамо перед людьми, опаленими Чорнобильською катастрофою. Цьогоріч Ігор Суркіс завітав до дітлахів і їхніх батьків, перервавши власну відпустку і прилетівши із за кордон. Йому склали товариство Матвій Заміховський та Сергій Рибров. Чи не найголовнішим новорічним бажанням цього дня для всіх людей доброї волі стало бажання миру? А сьогодні коли українці. убивает один одного и воюет непонятно за что, я считаю, что мы должны это прекратить. Мы должны поклониться тем ребятам, которые защищают нашу страну, прежде всего защищают. Это от агрессоров, это от людей, которые не понимают, что должна быть целостность страны, не понимают, что мы должны жить в своей стране, как Украина, развивать ее, идти в Европу, то, что делает футбольный клуб «Динамо Киев». Мы играем в Европе, вы знаете. У нас достаточно успешный был этот год, благодаря тому, что мы, я надеюсь, наконец-то нашли того тренера, того человека, Сергея Станиславовича Реброва, который знает, <плодиспрофили> который знает, как вести команду к новым победам, к новым вершинам. Этот человек действительно не просто слова. А с Динамовским сердцем, кстати, вот, родился он в Донецкой области, а мы не разделяем сегодня Киев, Донец, Львов. Мы живем все в одной стране. Поэтому я хотел бы в заключение пожелать мирного неба над нашими всеми головами. Опять-таки огромное вам здоровья, счастья, удачи благополучия. Мы были с вами, мы будем с вами и мы будем оставаться с вами. Всего вам самого. Теплі ковдри, солодощі, сувеніри викликали радість. 120 осіб отримали новорічні подарунки цього дня, а розважали присутніх дід Мороз і Снігуренька, як зазначив керівник громадської організації Квіти Полину Олег Липкань, це справжній вияв людяності. Адже в той час, коли через війну на сході України та анексію Криму в умовах соціально-економічних потрясінь про цих дітей, принаймні на рівні держави, забувають В цей складний період для країни, когда у нас проходят, к сожалению, на территории Украины боевые действия. К сожалению, государство вынуждено обращать внимание на другие вопросы, а социальные вопросы по обеспечению таких вот социальных малообеспеченных групп населения ну, остаются на второй план, к сожалению. И в данном случае Игорь Михайлович и Динамо Киев нас всячески поддерживают, нам помогают, и вот предоставили нам такие подарки. В том числе эти прекрасные одеяла теплые, которые нам очень помогут в это непростое время, когда отопительный сезон у нас, к сожалению, не такой, как обычно. Ну и также и другие подарки, которые... Сладості, які дітям теж, хоч як там, змогу приукрасити їхню життя на сьогоднішній день. Окрім подарунків, діти чорнобильці подивились виставу, рахуємо до п'яти. Артисти Київського муніципального театру Ляльок з лівого берега запропонували їм повчальну веселу історію, що викликала великий захват і позитивні емоції. Праздник світлий, хотілося б пожелати у кого рік був неудачний, щоб наступний був. более удачно пожелать здоровья, всем удачи, благополучия, чтобы любили, болели, продолжали болеть. В это непростое время болели за футбол. И каждый болел, каждый болельщик болел за свою любимую команду. Это очень важно. И немножко отвлеклись от тех трагических событий, которые происходят в нашей стране. Мы справедливо прорвали властную отпуск. Я действительно, да, я был, но я не мог отказать Матвею Борисовичу. Почему? Потому что он настоятельно требовал, чтобы я приехал и поздравил детей Чернобыля. Я это делаю больше 20 лет, и я решил, что так будет правильно. К сожалению, это была большая трагедия для нашей страны. И очень важно, чтобы мы об этом помнили. Мы вспоминали и о детях, и о родителях. И я с удовольствием прихожу на эти встречи, так же, как и президент, и Матвей Борисович, которые организовывают эти встречи. Наверное, они действительно вносят очень большой позитив в жизни этих детей, этих родителей. И я убежден в том, что вся наша страна должна помнить об этой трагедии, вспоминать и каким-то образом вспоминать и помогать этим детям и родителям.